стучит в вашу жизнь. Открытие некой тайны. Что-то вы узнаете, поймете. Но, возможно, еще какое-то обучение у вас на пороге к вам прям вот-вот-вот стучит, ну, получение новых знаний. Может быть, у кого-то новая работа, действительно обучение будете, скажем так, повышать навыки, читать. Но и книга тайна все-таки, откроется какая-то тайна. Стучит, гремит. Будьте осторожны, у вас на пороге очень, ну, такой враг. Человечек, который захочет вас обмануть, предать, подставить, будет возле вас виться, крутиться, чтобы что-то как-то напакостить вам. Но вы уже в курсе, поэтому присматривайтесь к людям, которые пытаются вам красиво говорить, но на самом деле все не так. На пороге. А на пороге у вас удача. Все пройдет, вы защищены, вы под защитой, поверьте, у вас много шансов получить лучшее, добиться чего-то прекрасного. Несмотря на какие-то преграды, вы все равно, у вас на пороге уже удача, уже шанс получить что-то. Покупайте лотереи, выигрывайте. Дверь отворяет вашу. Какое-то предложение, карта кольцо, партнерство, союз, брак, подарки. Карта действительно партнерство, да, вам, может быть, сделают предложение, захотят с вами сотрудничать, быть рядом. Это хорошая карта, хорошее, скажем так, начинание. Дверь уже отворяет. Возможно, это и есть тот шанс и удача, которая к вам приходит. Так что принимайте с удовольствием. Что было в недавнем прошлом у вас? Какая-то ясность пришла, ясность, ваше понимание, как говорится, сошлись все звезды, вы услышали свой внутренний голос, что-то вам чем-то подсказала интуиция, на что-то открыли глаза и увидели свой путь. Это уже было. Что будет? Ой, 3 карты, вы представляете? А будет у вас друзья, верность, переписки, общение, очень много легкости, красоты. Просто прям 3 карты полетели к вам. Займитесь домом, домашними делами, встреча с друзьями, ожидайте каких-то прекрасных событий. Ну и, конечно же, наслаждайтесь красотой момента и его быстротечностью. Все легко проходит, поэтому попробуйте успеть, как говорится. Берите, хватайте сейчас. Дело кончится, придет к вам мужчина на порог, и ваше сердечко успокоится. Быстротой движения этого мужчины, скорее всего. Я желаю